открываем Авторадио. Я бы попрощалась раз и навсегда, но так хочу назад. Песня симпатичная, очень такая слезоточивая. Сердце девушки растаяло. Ну, если только там переделывать текст. Ветер ударил в спину, я уходила. Ты так хотел губами сильно коснуться губами, но лучше не станет. Не целуй меня, пожалуйста. Обниму пару раз на прощание. Мне так хочется выйти из омута и увидеть на небе мерцание твоего голоса. Не слышу я голоса, не хватает немного мне сил. Знаешь, я так устала от холода твоего голоса. Не слышу я голоса, потеряла я свой ориентир. Вылетаю на встречную полосу. Что же натворила долгая зима, и луна остыла, а я не смогла. Я же попрощалась раз и навсегда, но так хочу назад твоего голоса. Не слышу я голоса, не хватает немного мне сил. Знаешь, я так устала от холода твоего голоса. Не слышу я голоса, потеряла я свой ориентир. Вылетаю на встречную полосу. Твоего голоса, не слышу я голоса. Не хватает немного мне сил. Знаешь, я так устала от холода твоего голоса. Не слышу я голоса, потеряла я свой ориентир. Вылетаю на встречную полосу. Валерия, дамы и господа. Ну и как вам? Ой, мне так нравится эта песня. Точно, я должна ее взять в репертуар. Мне кажется, я уже Давайте прямо представляю. сейчас поприветствуем автора этой песни. Браво, браво! Дарья Мальцева, которая сейчас в первый раз встретится лично с Валерией. Маша! Историческая первая встреча. Талантливого, замечательного человека. Дарья, скажите честно, что вы почувствовали, когда Валерия нажала на эту красную кнопку? Я сразу маме писать, бабушке, все рады в чаты семейные. Для награждения мы приглашаем на сцену музыкального директора радиостанции Авторадио, Детское радио и Юмор ФМ Олега Сергеенко. Поздравляю вас с вашей личной победой. Желаю вам, чтобы ваши песни попадали в самое сердце, оставались там надолго, как артистам, так и миллионам людей. Поздравляем, Дарья, Даша, от всей души. Такая крутая песня. Твоего голоса не слышу я голоса. Не хватает немного мне сил. Знаешь, я так устала от холода твоего голоса.
Не слышу я голоса. Потеряла я свой ориентир. Вылетаю на встречную полосу. Браво! Дуэт века, автор и исполнитель. Браво! Валерия и Дарья Мальцева.